Это актуальное интервью в студии Сергей Михедов. Здравствуйте. В республике проживают в добрососедстве представители многих национальностей. Объединяющим для всех национальных общин стал Дом дружбы народов имени Кулаковского. Какие межнациональные проекты реализуются и что в планах на обозримое будущее? Гостья студии Антонида Корякина, генеральный директор Дома дружбы народов имени Кулаковского. Антонида Николаевна, здравствуйте. Здравствуйте, Сергей. Вот какие задачи стоят перед Домом дружбы народов? Наш Дом дружбы народов был создан в 2012 году и приобрел статус Дома дружбы народов на базе ДК Кулаковского. И вот более 10 лет мы активно работаем. И надо сказать, что по всей России домов дружбы народа не так много, их более 20 в таком статусе, и они все находятся в подчинении Министерства культуры своих регионов, ну или самостоятельные. Вот как мы, у нас идет подчинение Министерству внешних связей и делам народов. Наш Дом дружбы народов – это большой такой корабль, где под сводом собирается 36 НКО наших некоммерческих по национальным признакам. Ну и, конечно, много у нас и коллективов. И цель одна – это, конечно, возрождение, сохранение и развитие всех тех национальных культур, тех народов, которые объединяют наши республики. Ну и задачи, конечно, очень обширные, их много. В первую очередь мы ведем большую плодотворную работу по наполняемости именно это республиканский, у нас есть центр, отдел большой по методической и плановой работе по грантовой поддержке наших НКО и всех общественных формирований. Это проведение больших и республиканских, и городских мероприятий в плане развития национальной нашей культуры. Ну, каким образом народы, проживающие в республике, сохраняют свою культуру? Да? Может, какие-то календарные праздники отмечают национальные? Да, вы совершенно правы. У нас праздников очень много календарных. У одних славянских народов более десятка, и мы стараемся их проводить в большом либо в малом формате. Это большие праздники, как Масленица и другие. Среди тюркских народов это, конечно же, Навруз, который объединяет 7 народов, которые проживают в нашей республике, и он отмечается тоже очень широко. Среди народов буддийской веры это Сагалган, Суханбар, Шага, это тувинский праздник. Да? И вот таким образом мы в течение года совершенно не устаем, а наоборот больше проводим таких интересных праздников, что к нам приходят и народы те народы, которые празднуют. Ну и, конечно же, широко вовлекается наша молодежь и наши все зрители. Вот как строится работа как раз-таки с молодежью и с некоммерческими организациями? Наша молодежь очень активная. Вот. Молодежная ассамблея народа Республики Саха была создана еще более, практически 20 лет назад, но одно время были всплески, потом небольшое затишье, и вот 3 года назад у нас образовалось новое такое племя, такое активное, и возглавил молодежную ассамблею Нурудин Нурудинов, и его друзья, коллеги, лидеры, как Анастасия Дарбасова и Фаридун Хатамов, которые собрали вокруг себя более 30 таких же активных ребят, которые проводят не только какие-то серьезные мероприятия, круглые столы, ну и, конечно, проводят много квестов, потому что сейчас вот молодежь, она больше заинтересована, значит, познавать о своем народе через какие-то игровые формы. В этом плане очень активные.
Ну, конечно, наш Дом дружбы народов имеет очень большие, так скажем, взаимодействия со многими домами дружбы народов всей России. Это у нас 14 соглашений есть. И Республика Коми, Татарстан, наши большие друзья, Омский Дом дружбы народов. Сам Российский Дом дружбы народов. И, конечно же, мы очень сильно работаем и стараемся с нашими улусами. Вот. Ассамблея народов Республики Саха-Якутия имеет 14 своих филиалов в нашей республике, а с улусами мы имеем более 20, не более, а 24 соглашения. И в течение года, конечно же, это проходит работа в целом не только, так скажем, со взрослым вот населением, но в первую очередь мы нацеливаемся на молодежь и на совсем подростковое вот поколение. Дом дружбы народов носит имя великого философа, мыслителя, писателя Алексея Елисеевича Кулаковского. Вот какая работа ведется по сохранению его наследия? Мы очень горды тем, что мы носим такое высокое имя Алексея Елисеевича, нашего просветителя, мыслителя, философа. И на самом деле это духовный лидер народа Саха. Я очень рада, что его, так скажем, родословная продолжается, и с нами вместе работает его праправнучка. И самое главное то, что было посеяно добрыми, так скажем, доброе семя его, его внуки, это продолжается в виде издания книг. Вот. Ну и вы сами знаете, что в прошлом году у нас было издано распоряжение нашего главы о 150-летии Алексея Елисеевича Кулаковского. И эта работа уже началась. Мы проводим не просто обычные такие просветительские мероприятия, но и трибют, конференции проводим. Проводим тоже разного рода викторины. И то великое дело, которое продолжала незабвенная Раиса Рясовна Кулаковская, совсем недавно она отошла, вот, и это дело продолжает ее сестра Рева Рясовна и Лариса Рясовна Кулаковские, и в этом мы видим ту незримую нить, которая идет от семьи к нам. Ну и, конечно, то, что наша молодежь сегодня, творчество Алексея Елисеевича Кулаковского, оно у нас не просто лежит там за библиотеки и так далее, оно продолжается, потому что оно идет, он как бы среди нас, Кулаковский среди нас, мы это чувствуем, чтобы мы больше познавали историю, познавали язык, культуру. И наша молодежь, молодежная ассамблея читает Кулаковского, его благословление Срединного мира на 15 языках. Вот, кстати, какая работа ведется по сохранению родных языков? Да? Вы же пишете какой-то диктант, я так понимаю. Да, у нас ведется очень большая планомерная работа по сохранению языков. Мы исполнители программы, государственной программы по сохранению языков, работаем как с институтами, так и со многими учреждениями. Вот, и издаются разного рода и печатные издания, электронные издания, современные издания для молодежи, разного рода приложения и так далее. В этом плане, конечно, есть совет по госнацполитике, вот, и наш руководитель вот именно по программе Сергей Васильевич Местников, мы перед ним всегда отчитываемся и проводим презентацию тех либо иных мероприятий по внедрению именно госнацполитики. И второе, по диктантам. У нас в последнее время очень много диктантов мы пишем на родных языках, не говоря уже о наших
титульных, но и на всех языках народов, коренных малочисленных народов, но и других народов. И киргизы очень активно пишут, татары активно пишут, ну и другие народы. Ну и плюс пишем мы всегда с большим удовольствием этнографический диктант, диктант Победы. Ну, вот в вашем доме дружбы базируется община русско-устинцев и потомков государевых ямщиков. Вот какие мероприятия они проводят? Это очень активные наши НКО. Русско-устинцы, им в этом году исполнилось уже 385 лет. Они живут в основном в русском устье Алайховского улуса. Люди очень активные и сохранили до сих пор старорусский такой говор, старинные обряды, песни. И это все очень живо и в народе, и в молодежи. Да? Вот. И мы очень рады, что активистка, лидер общины Татьяна Николаевна Шкулева ведет эту работу, и ребята очень, так скажем, всегда в тренде и всегда в почете. А то, что касается наших ямщиков, это тоже древняя история, более 200 лет нашему ямщицкому тракту, и в этом году им исполнилось 230 лет. Вот они съездили, посмотрели Иркутский тракт, это уже вторая экспедиция, вот, и потомки государевых ямщиков, они тоже ведут очень большую такую пропагандистскую работу, чтобы сохранить свои традиции. Ну, Дом дружбы народов и в летнее время действует очень активно. Вот что вы проводите в настоящее время, какие-то, может, ближайшие мероприятия? Ну, во-первых, я хочу, Сергей, нас с вами поздравить. Сегодня очень большой праздник, День российского флага. Вот. В этом смысле наш Дом дружбы народов проводит летнюю активную вот работу. В отличие от многих, мы на лето не уходим никогда на перерыв такой, да, летний. И в этом году второй год у нас работает арт-атриум, где собирается творческая, разноплановая наша вот молодежь, и мы в этом плане очень активны. Ну что ж, Антонина Николаевна, я вас тоже поздравляю с праздником, желаю дальнейшей успешной работы, конечно же, на благо нашей республики и национальных общин в том числе. Спасибо. А я напомню, вы смотрели актуальное интервью, оставайтесь на нашем канале.